привет, ребята! Меня зовут Злата, и вы на моем канале Краски Кисти. И сегодня я бы хотела сделать йога челлендж. Я буду показывать вам картинки с другого телефона. Вот он как выглядит. С другого телефона и буду их изображать. Итак, я уже выбрала несколько картинок, которые я буду делать. Давайте начнем. И первая картинка вот такая вот. Она немножко трудная, поэтому буду как могу изображать ее. Итак, поехали. Ага, я поняла. Одну ногу нужно выдвинуть, вторую вот так вот сделать. И я немножко подвинусь, да, чтобы вам было это видно, всем. И руки назад. И так не получается сделать немножко трудно это. О! Я это выполнила, так что даже если это было трудно, я это выполнила. Вот, руки назад. Я сделала ее челлендж О, я сделала и давайте дальше. Следующая у нас картинка. Вот, она не менее трудная. Сейчас покажу, как она тоже выглядит. Вот такая картинка. Короче, вот она. Я думаю, она трудная и давайте попробуем сделать ее трудной или она или нет. Поехали. Итак, я встаю. Так. И нужно как-то в такую позу стать, чтобы было удобно. Так, нужно лечь. Я так поняла. Я легла. Потом. Так. Ладно. Берем ногу, вторую делаем так. И вот так. Я выполнила задание и сделала этот челлендж. И готова. Переходим к следующему. Тоже нашла один, оно не слишком трудное, но буду делать. Но очень больно делается, даже если на вид смотрится так легко. Вот оно. Вот такое оно, да. Итак, попробуем сделать такой вот челлендж. Так, попробуем. Я ложусь, и нужно вот так вот сделать. Примерно ноги нужно причем как-то вот так вот. Это больно, и нужно до конца выплюнуть. И так у меня получилось это сделать. Это очень больно. Так что давайте перейдем к следующему. Итак. Следующий у нас оно не слишком такое твердое, ну, то есть как бы трудное, но... Но оно трудное, короче. Вот так вот оно выглядит. Если вам видно. Итак, давайте начнем. Нужно встать вот в такую позу. И после чего вот так вот. Но нужно сделать, чтобы это было все прямо. Это очень трудно. И очень больно к тому же. Ну вот, короче, как-то так. У меня получилось. Итак, ну, как-то так у меня получилось. И давайте последний сделаем, потому что... Потому что последний сделаем. Последнее выглядит вот так вот. Но не очень трудное. Но это йога к тому же. Так, положу телефон перед собой. И начинаю делать прямо перед вами. Нужно именно вот таким вот образом встать и выпрямиться. Я выпрямилась, ребят, это очень трудно. Потому что это очень трудно. Итак, так, сейчас. У меня к тому же тапочки скользят. Я выпрямилась, у меня получилось. И мне нужно поползти к вам. Так, я оттолкнулась дела, но тут от этого не было. Итак, а если вам понравилось это видео, поставьте пальчик вверх, подпишитесь на канал и всем удачи, до новых встреч, всем пока!